thank mm -hmm. you 24 листопада – день памяти жертв голодомору и политических репрессий. А что германцы знают про эту трагедию – наше сегодняшнее питання. Голодомор? Да. Что знаете о Голодоморе? Что погибло очень много людей, это была трагедия украинского народа. Я думаю, нужно помнить, и почитать и, и... помнить тех, кто об этих людях заботился. Ну, в 30-х, 33-х годах там, ну, у нас там на Украине там, в сталинское время забирали у людей зерно, пшеницу. Вот, люди, бывало даже ели людей. ваше мнение вообще по поводу Голодомора? надо помнить об этом по-любому. Принято зажигать свечу. Вы зажжете завтра свечу? Ну хорошо, что напомнили, зажгем, конечно. Люди умирали от голода. Какое вот ваше мнение вообще насчет Голодомора? Ну, люди везде умирали. И в России, и в Украине. И разделять, я считаю, это не стоит. А вот принято зажигать свечу, будете ли вы зажигать? Зажгу. Ну, что, 32-й год. Ну, умирали массу. Есть нечего было. А какое вот у вас мнение по этому? Поводу? Ну какое, как у всех, плохо. Надо помнить об этом, сожалеть. Ну, зацикливаться на этом не надо. Жизнь идет вперед. Все нормально, я думаю, будет. Такого не повторится. Да, надеемся. Я надеюсь. Очень тяжело говорить, когда наши предки из-за нас, можно сказать, пережили то, что у нас сейчас никто это даже не может почувствовать. Очень тяжело было. Ну что. А скажите, пожалуйста, вот принято зажигать свечу, может, слышали о таком? Да, да. Будете ли вы зажигать завтра свечу? Ой, честно скажу, нет. Потому что, как, в память надо, надо зажигать свечу, но как-то сейчас мы молодежь этого не делаем, <свеч> к сожалению. Знаю, что был домор что это было сделано искусственно, что много людей умерло, особенно от украинцев. Вот. Знаю, что памятник установили по этому поводу. Знаю, что это действительно было, действительно было плохо. И знаю, что после Голодомора все равно было плохо и кушать не хватало. Вот. Знаю, что и по сей день не хватает покушать у нас, что мы живем в Украине. Я думаю, это было ужасно, в плане, ну, это вообще, ну, не кушать, это, ну, если только подумать, это вообще просто вот брали его, цепляли людей не выпускали, просто они умирали, вот такой вот смерть ели друг друга, это ну это садизм, это ненормально, это не должно такого быть. А как считаешь, нужно ли почитать такие? Я считаю, что это нужно помнить. Ну все, что я знаю, это что надо зажечь свечу, про память своих предков и помянуть свое поколение.